ты чего? Мы же договорились, при клиентах я для тебя Иван Степанович. Я тебе сейчас дам, Иван Степанович. А что случилось? Ты что опять там делал? Я коктейли клиентам подносил. Ты что, меня за дуру держишь, да? Почему же? Коктейли он подносил. Ты что думаешь, я не вижу, как ты перед этими клиентами хвостом виляешь? Да каким хвостом? Ваня? Кобелиным каким? Еще хоть на шаг к ним подойдешь, я за себя